нашего города, это как минимум. Здравствуйте, дорогие мои, это Гарик Сукачев, продолжение музыкального часа на волнах радио Шансон. Микрофон Юнон Волкова, то ли еще будет, я вам это обещаю, гарантирую. Более того, в продолжении музыкального часа мы послушаем замечательный дуэт Катерины Голицыно и Афины, называется он «Квиты». А вот что предстоит нам слушать в рамках следующего музыкального часа, об этом даже не знаете вы. Но я думаю, что вы мне обязательно об этом расскажете. Дождемся и устроим праздник ровно в 17:00. Программа по вашим заявкам состоится. Приглашаю каждого из вас насладиться временем, поучаствовать и проявить себя только с самой лучшей стороны. Будем привет передавать, будем поздравлять и, конечно же, заказывать любимые песни. Любимые песни жду от вас в обязательном порядке, для того, чтобы радовать вас, родных и близких, тех самых, которые также находятся около своих радиоприемников и ждут теплых весточек. Шансон. Просто песня. Ты на свой снимаешь? Саша посмотрит, ага. Я тебя считала лучшей подругой и могла всегда